1 апреля в дежурную часть центрального райондела милиции поступил сигнал о том, что возле дома по улице архитектора 2 8 женщины причинили ножевое ранение. На место происшествия незамедлительно была направлена следственная оперативная группа, вот, а также выехали ответственные от руководства вот, и другие сотрудники уголовного розыска. На месте было установлено, что Потерпевшая работала, занималась частным извозом, работала на такси вот, на базе, на своем личном транспорте. Около 4 утра она стояла на своей точке вот, на, в районе микрорайона Соляные. Вот К ней подошли двое парней вот, и попросили ее э, съездить. Э, на, к одному они указали дом 4А по улице архитектора 2, чтобы забрать еще третьего пассажира, как они сказали, это их знакомая подруга, вот, и отвезти ее на автовокзал. Подъехал туда на место, э, один из подозреваемых сделал вид, что звонит по телефону, типа вызывает э, свою знакомую девушку, говоря при этом, ну давай быстрее, мы подъехали, вот такси ждет, счетчик крутится, вот собирайся. Второй тоже вышел к нему, Недалеко от машины они стояли курили. Вот. Потом после этого сели они в машину. При этом поменялись местами. То есть сначала один сидел на пассажирском сиденье, другой э, сзади э, на заднем сиденье. Когда они сели после того, как покурили, они поменялись местами. Тот, который сзади сел на пассажирское сиденье, а тот на пассажирском сел на заднее сиденье. Потерпевший уже это насторожило. Вот. Э, после этого они сразу, не говоря ни слова. Вот, тот, который сидел на пассажирском сиденье, ножом нанес ей ножевое ранение в область шеи. А второй, который сзади сидел, пытался ее душить руками за горло и наносил ей телесные повреждения. В ходе осмотра места происшествия была изъята следовая информация. Другие следы, которые правонарушители оставили на месте происшествия, это все было приобщено к материалам уголовного производства. Производство. По данному факту центральным райотделом милиции было открыто уголовное производство по статье 15 покушения на преступление пункта части 2 пункта 6 статьи 115 умышленное убийство сведения были внесены в единый реестр досудебных расследований начато уголовное производство в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий вот, был неоднократно была проведена отработка микрорайона северный. С вот, целью установления свидетелей, очевидцев совершения этого правонарушения были опрошены близлежащие дома, которые находились в районе совершения места происшествия. Опрашивались прохожие, лица, которые в то утро могли гулять с собаками владельцы транспортных средств. Да, в ходе продолжающейся отработки, ежедневной кропотливой работы, которую вели сотрудники уголовного розыска, была получена оперативная информация о том, что на микрорайоне Северном один, скажем так, лицо, которое в дальнейшем было подозреваемым, снимало квартиру. Он заинтересовал сотрудников уголовного розыска. По нему был проведен комплекс оперативно розыскных мероприятий. Установлен второй человек, который, вероятно, с ним был причастен к совершению этого правонарушения. В ходе отработки их адресов места жительства было установлено, что они вот с момента совершения этого правонарушения дома не появляются, дома не живут, что как бы и дало почву еще больше подозревать их совершение этого правонарушения. И вчера вечером в ходе оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска совместно с сотрудниками э, уголовного розыска Николаевского городского управления они были задержаны вставлены в центральный райотдел милиции вот, сразу они дали признательные показания о том что э, они совершили это правонарушение вот, под э, скажем так э, непровержимых доказательств те, которые были предоставлены вот, и сами они понимали что уже э, шага назад у них просто нет. В настоящее время они задержаны в порядке статьи 208 уголовно процессуального кодекса Украины. Решается вопрос об избрании меры пресечения. Произошла такая ситуация, что мы сели в вышли за алкоголем и захотелось нам заработать денег. И вышло так, что мы решили грабить таксистку. Ну, таксист таксиста Оказалось, за девушка. Мы решили красную сумку, но произошло так, что я сидел на заднем сиденье, а тот, кто был со мной, ударил ей в горло. Она начала кричать, я закрыл ее руками. Он вырвал сумку, мы убежали из машины. А потом он мне рассказал, что это был нож. Он ударил ножом в голову. Хотели срывать сумочку. сели машины поменялись местами? сел на переднее сиденье, вставил нос, в шею. Отобрал сумочку, вышли с машины, побежали домой.